Вернете? Значить, дуже цікава легенда. Це було дуже давно, коли в село вкупили нінці. Випадково, товариш каже, слухай, мене жінка вже запиляла отут. Каже, ти прибери ті снасті. воно переїхали в дідову квартиру, мені там спадку парку передали, вже не стало. Ось і каже, ну, візьми, бо хочу викидати. Я кажу, то я діло, що це цікаве, я, ну рибак, у мене ті жачки. Я приїжджаю, Максимчик, де сюди, до та. Приїжджаю, а мені виносять отаку коробку. Це, до речі, одна десята, одна десята того, що в тій коробці було. Я чуть-чуть нас 10 років будеш. Э, воно моя. просто, воно було там ми воно в такому стані було ну, жахливому. То все зараз так почищено відполіровано. По, по, ну, такий більш-менш людський вигляд воно набрав. І я, як дитина на Миколая розпаковував ту коробку. В мене це він каже, ну ти срач розумій, я навіть не бачив, не слухав, нічого. Я собі закрився на кухні, на підлозі і тут зросла. Складаю, я такий кайф отримав, просто спливали спогади дитячі, знає, там, з дідом, там, ти, ти, ти ящик дивишся, дід кажу, ну не лізь, вколишся ну, кін відвернувся, ти цап якусь бліснути, в колону, ти плаче, вже сварять тебе, а ну, все одно ти з тим дідом йдеш на рибалку дивишся, на типу ну, попливав. Ми цим живемо, це наше. І я власне так от е збираю, колекціоную, відреставровую. в мене е взагалі така ціль. Зібрати таку колекцію велику і зробити стіл, залити це все епоксидною смолою у віковіщі, щоб щоб не псувалось, не, не ламалось. І коли от е, будуть до мене приходити гості, я буду збирати великий рот за цим власне, столом, таким прозорим. Там будуть поплавочки, гачочки, бльосинки, все так класно розкладено, прозоре. О, і будемо піднімати е, тост за таких от рибаків. Я хочу, до речі, наступний, щоб був тост за таких от рибаків, як оцей от дід. Я е, не знаю, як його звати, як його фамілія, але він сюди вклав душу. В сундук. Його... <рес> його тож... Это... Родинник показує свої снасті. Це льотчик. Ну, льотчик, який служив в Германії. У нього, коротше, снасті, да. Вони такі чемодан був. Я служив не хочу. І, відповідно, как бы, того часу теж. Це его как бы ручные поделки разные, он типа там всякие закипушки делал, там это. это ну, донка. Ну донка, Донга, да. На... Это донка сделана. Ну здесь как бы есть вот оригинальные. Меня больше Что? интересовали снасти, Что? конечно, те, которые я рыбачил в детстве. Вот это вот именно вот та, а с которой это, я кидушка. начинал. я э, свою рыбалку. <свят> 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 оригинал, да, то есть леска такая, типа как надо, и грузила, выплавленная с ложки, ну короче, всякая эта штука, и крюки такие. Правильно, леска, потому да. что рыба колись была, правильно. Да, здесь <клес> как бы к ней а, в составе вот, шла вот, прищепка, которую мы цепляли, вот, ну и как бы сигнализировала нам поклевку, и короче мы довольны, как слоны ловили рыбу, и вот. Затька мы правда, было такое. Да, есть. Разные, конечно, приколы. Поплавки раньше хранили в таких штуках. Ракетница, Ракетница. Ракетница. здесь поплавки как бы вот эти вот оригинальные, все этих типа времен. Вот. И вот. Ну, короче, как бы довольно интересно. Ну, с этой катушкой я немножко не разобрался, вот, но такой походу пыль? она нахлыстовая. Вот. Она использовалась нахлыстой, потому что у нее слишком такой легкий ход. Вот. И всякие такие, всю, всю конечно, серьезную технику мы э, занесли в, в, этот, в наш клубный бар. У тебя там вот, там есть япония, конец, ретро, покажи. там как бы всякие приколы, но такие всякие катушки довольно-таки очень интересные и рабочие. Самое интересное, что раньше делали так, что хрена не ломалась. Это где-то 70-е 70-е где-то так вот. Сталина уже пацаны не Да. Уже можно было завозить, да? А, есть вот такая вот штука, ну, правда, набор уже потерялся. Вот, это комплект, который выдавали летчикам, экстремальный комплект по рыбалке. у них, когда они катапультировались, у них типа в кресле была вот такая штука. Вот, здесь как бы... Ну у Рома, у Романовича оно типа все как как э, в идеале, э, ну у него вся вся коллекция собрана, а коллекция как раз, ну я у меня там разные штуки типа вот, а коллекция вот здесь вот, инструкция летчику выдавалась, что это как все это, масле? Вот, то есть наоборот, вот разные, короче как как заплетать это это то что там было и как как делать то что то, что мы сегодня разу... стрували вот эти лещины где-то Может давайте все потихоньку выкладывать, чтобы да, натекало ты так. что Не-не, здесь как бы здесь более просто. Мы там как бы по то все. То у Романа еще остался комплект именно такой, какой нужно. А у нас уже типа разные блестные, всякие штуки, ну типа как чертики. Да, мы тут уже храним вот эти коробочке просто. Вот. А вообще, как бы, это был комплект. Ничего. Вот такого шоу, да, еще, это интересно, шоу. А? шоу еще интересного. Вот, вот, ну, в принципе, это практически все, что я сегодня так взял. Вот Это мотовилы, типа, вот, ручной работы, как раньше делали. Вот. Поводочница? Да, поводочница вот. Да. раньше Но, это выпиливали, делали вручную. Сегодня, мы... а, сегодня это заходили а, в японский супермаркет, да. да. Раньше это все выпиливали, как и рапиры делали, и сабель. Пакет с молока покажи. А, пакет с молока. Пакет молока это там, где хранилось у деда вот эта штука. Ну, как бы вроде... Все, что сегодня взял. Надо было просто с клуба привезти весь этот стенд. Просто потому <тас> что, да, нет, <тас> потому что там, там реально как бы вот эта ретро Япония, <тас> вот это вот, это вот, вещь интересная потому что если мы на рыбалках, грубо говоря, мучились, Городы <тас> там у нас там всякие заплетались, там еще какая-то штука. Вот. А это как бы ну, ГДР. Nee, сумка спеціальна, реклама. Ну я вам ще покажу свою ретро яку я маю одну, бо всі свої ретро-снасті, що я мав, то всі свої ретро-снасті, я роздарував колегам. У мене є моя ретро яка колись коштувала 55 копійок, яку мені колись купили, коли ми ще коли ми були в селі. Мені купили в універмазі за 55 копійок. У мене є отака снасть. <хе> у мене є такий ножик, який ну, можна сказати всю дорогу зі мною. Тим ножиком коли хто пам'ятає, ми там і ножички бавилися, там з локтя, не з локтя, і землю кроїли. Ну, от, власне, Я і не збирав їх ретроснасті, а то мені то дороге, як пам'ять у той. Він все зі мною на всіх фестивалях всюди, він зі мною. не вийшло.